Виталик. Все. Когда у нас, наконец, будет брачная ночь? Ну, Настя, треба сначала встать на ноги, чтобы появилась уверенность в завтрашнем дне. Ну, тогда найди работу. Так у меня есть работа. Я же виноват, что за то, что ходишь в парк, деньги не платят. Кстати, надо цей вопрос президенту задать. Виталик, каждый день одно и то же. Ой, все. я тут подумал, а почему бы тебе не устроиться в салон красоты? Так, папа, если ты хочешь на шару подстригтись, то так и скажи. Ну, салон красоты – это твоя тема. И работа тебе, и телочек больше, чем в парке. Точно. А после работы можно все успеть заскочить в парк, познакомиться. Спасибо, папа, за совет. 20 гривен за совет. Я на планшет собираю. Натася! Да, тася Привет. Привет, Виталик. А где ты был всю ночь и что это за кольцо у тебя на пальце? Так только присел и сразу ты все вопросы. Я спрашиваю, где мое кольцо? твое кольцо стащила сорока. Да. И потом за нею погнался, залез на дерево, там гнездо и куча всего блестящего, так я взял то, что ближе всего лежало. Не проблема, завтра залезу, поменяю обратно. А что ты такая довольна? Я сегодня была в салоне у Жени, и он сделал мне укладку. Не понял, что это за Женя, что укладывает чужую жену. Ну, Женя, это мастер в салоне красоты. Он знает толк клиента. И у него много девочек. Что за салон? Салон красоты Полина. Это что? Ты куда? Пойду узнаю, что там за Женя. Если что-то не так, я ему сделаю укладку волос в носу. Естественно. Здрасті. Здрасті. Мей звідвідтельки. Я хочу робити з тьортчками. Е, <звіць> тож ви жіночий майстер? <звіць> <звіць> Точно. 30 я цим займаюсь, і тільки сейчас узнав, як це називається. Жіночий майстер. Е, <звіць> тож у вас теж роботи 30 лет? Ну, это прекрасно. Скажите, пожалуйста, у вас есть какие-то дипломы? А за это уже дипломы дают? Максимум, что мы не давали тюдочки, это номер телефона, и то без последней цифры. Ну, то, что у вас есть своя клиентская база, это хорошо. Мы можем взять вас на испытательный срок. Испытательный срок не вопрос. Со мной э, ваши клиентки испытают очень много. Богдан, на нас вот с тобой. Красоты, Евгения, сложная штука. Я решила, я Клеопатра, принять ванну молока. И что ж тут сложного? У три літри я ще випала, а от всю ванну не змогла осілити. Ну, да. Кліопатра по сравнению з Богданов оддихає здравствуйте. Мені звати Віталік. Порядочний жінатий мужчина не інтересує. Ні, я йду на собеседування в помощники депутата, і мені потрібно зробити укладку. Сідайте. це я так кажу, а свіжить дихання. І ще зробимо з вас таку красавицю, що депутати самі будуть вам допомагати. Ну, а що, зато утром встала, розчоскуватися не треба і пішла на роботу. Ну літак, так. І так. Дуже красиво. Все бомба. Я теж вдома вулиці в ракові мою. Только тарілки мешають. почему так долго моете? Вообще-то надо следить за собой. Такие лук мы всего два раза придется мыть. Так, все. так. <соц> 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 Что вы сделали? Я была брюнеткой. <соц> да? А я все думаю, музыцы волосы такие грязные были чем вы мыли мне голову. Все. Все растворительно. Чисто фронтом. Такой сунный ток. Пусть, <реклама> <Ой. Сейчас>. о, <реклама> о, вот о, так. Ну, все. А почему вы не спрашиваете, какую я хочу стрижку? Так, Только смысл, вообще? Вы будете полчаса рассказывать як вас востригты, а потом все равно получится, как получится. Вообще-то, я иду на свадьбу. И у всех подружек невесты одна тема живые цветы. Так что вплетите мне какой-то красивый живой цветок. Ну, не вопрос. Я ж просто знаю, как сейчас тяжело найти своего мастера. Так Иисук, понимав тогда с полуслова. А я такой вообще, очень такой сепетильный. Сейчас все сделаем. Все сделаем. Готово. Як в поле. Евгений, а ты уверена, что милирование делают именно ты так? Именно так делают мелирование у лучших салонах Борщаговки и Окружной. Я из-за тебя, Богдановна, зараза, любимый дуршлаг спортила. ты еще выпендриваешься. Ок, все, готово. Не, нравится. О, Боже, что вы сделали? Та сутаї, як просили, в ресниці. Це бронь. Так, конечно. Брові й глазах. глаза. Чика. Ой, ну і ладно. Один раз від плити прикуриш, і все буде на роботі. Чивана! Так, і все, і нічого страшного. Ну. Просто задумался, нарастил трошки больше, зато теперь очень удобно спину цюхать. Ой, ну, какие все нежные. Здравствуйте. Здрасьте. Вы делаете депиляцию зоны бикини? Что? Зоны бикини? Что То, что я подумал, да?

Мы успеваем, да? Вы работать будете? В смысле, косить траву, да? Не, ну я так сразу не могу. Я вообще на первом свидании зону бикини не делаю. Давайте я вам сначала гуси вырву. У меня нет усов. Да, конечно, то вы плохо предъявлялись. До свидания. Фу. Молодец, Виталик. Сохрани верность. Все по чужим огородам не лазит. Здравствуйте. Я на депиляцию. У меня просто спина и грудь сильно волосатая. Ну, а девушке это не нравится. Так, зато тоє зимою не холодно. До свидання? Плачу 500 грн. Ну, ти це туку бістренько все тут поубери, потому що це не для вас. Ой, Да. Депіляції боїться в салон краси не ходить. Анечка, как привет? Привет, Жень, ты же выходной сегодня. Ой, я забежал укладку сделать, на свидание иду. А. а есть кто из девочек свободный? Ну вообще сейчас все заняты, но есть новый мастер, правда немножко странный. Ну ничего, ты меня тоже когда-то странным считала. Скажи, та ти намилилася, Богдановна. Ну що, Ігін, кризис, сама видиш, іду волоси здавати. Ну, тебе ж волос немає, одна перхоть. Волос немає, зато є ножниці. <звук> девушка, да, ви, ви, можна вас на минуточку? ха <звук> ха Аккуратнее, это вообще-то дорогая вещь. Ой, откуда ты знаешь? Ты что тут работаешь. Ну, вообще-то я лучший мастер этого салона. Женя. Подожди. Женя, я работаю в этом салоне. Работаю. Так, что происходит? А это чтоб не дюрга, все, ясно? Сейчас. Спокойно. <Cambria> все нормально. И чтоб до Натаси не приставал, понял? Да какая Наташа? Да мои извини, Наташа, пятый размер. У меня нет таких клиентов. В какой салон она ходит? В цей салон вы да находы. Салон красоты Полина. Господи, это салон Алина. Алина. Ой, я, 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 я. Ну и что мне с этим теперь делать? Сейчас я не волноваться, да не волноваться. Сейчас мы придумаем, не волнуйся. Так вот. О. О. Здесь. О, цель, красиво. И так я должен идти на свидание? Не, снимай, мне не нравится. Надо было раньше предупредить. Просто я уже парик на клей посадил. це де то неділі дві місяць ти не будеш з ним. Так, а, ой, мене з діл куці. Так, все, Наташа, тепер тобі нікуди ходити не треба. Я все буду робити тобі сам. Салон красоти, Віталік. Нарощені попи голубцями. И увлечение губ с засосом. А сейчас я тебе накрашу ногти. А, Виталик, а как насчет первой брачной ночи? Так это надо было сразу после свадьбы. Сейчас же уже поздно. А может, все-таки сейчас? Да. Давай. Только сначала я закончу педикюр. Ой, у вас что, новая услуга? На переезде панды поездом сбила? О, да, это массаж. Рельсы-рельсы, шпалы-шпалы. Ехал поезд, запоздал. Ну, вы знаете дальше. Класс. Виталик, что ты наделал? Су, ну ты за меня яркая тюлечка. И как я теперь все это смою? Ничего, попарись ноги в тазике с ацетоном. Капец, Виталик. Так, я не понял. Тебе все не понравилось? Все понятно. как же наша первая брачная ночь? Ой, все. Спокойной ночи. Ну, я считаю, что девушка становится красивой не от маникюра, покраски, там, а от того, как сильно любит ее парень и какие комплименты ей кажут. Ну и депиляция, понятное дело.